любим, помним, любим, помним, любим. Спасибо все, что пришли, все, кто пришел сюда. Все очень здорово. Мы давно, как бы это уже традиция, наверное, третий год сюда ездим, да, даже четвертый. И вот, слава Богу, нам сегодня погода так благоволит, что и Господь, что вот нас собрал всех здесь. Вот. А пока мы сейчас наградим призеров и лауреатов первого конкурса. Давайте под ваши аплодисменты. Виктория Николаева! Именной кубок.